Давайте подвезу, Марина Андреевна. Мне по пути, а у вас сумка тяжелая. А может, дровишек привезти? Так я сделаю. Это что же, Артем Петрович, такой способ ухаживания у вас? Артем передернул плечами. Угадала, ведь учительница. Словно стеснительного ученика раскусила, хоть и стоял перед ней 35-летний мужчина. «Признаюсь, так и есть», — сказал Артем, глядя учительнице прямо в глаза. «Хоть и женат был, а других способов не знаю. У нас тут все по-простому. Так уж извиняйте, Марина Андреевна». «Вот вы какой прямолинейный, все открыто сказали. Ну что же, берите сумку, она и правда тяжеловата». В кабине совхозного грузовика было на удивление уютно. Чувствовалась хозяйская рука водителя с заботой относящегося к машине. Он еще раз протер зеркало, сказывалась выработанная годами привычка. «Трудно поди с учениками?» — спросил он, желая начать разговор. «По-разному бывает, а вообще мне нравится, это же моя работа». «Хорошая у тебя, Марина, работа. Уж извини, что на «ты». Мы вроде как давно знакомы, да и по годам подходящие, так что проще на «ты». Она кивнула, показав, что поддерживает его. У калитки стояла 12-летняя дочка Оля, с удивлением глядя на подъезжающий грузовик. «Ну что, ученица, встречай мамку». Артем занес сумку, достал из кармана маленькую шоколадку, непонятно каким чудом оказавшуюся у него, по дороге никуда не заезжал, и вручил светловолосой Оле. «Спасибо, дядя Артем». «Ух ты, знаешь, как меня зовут?» «А кто же вас не знает? Вы нашим соседям на прошлой неделе дрова привезли. Так они хвалили, говорят, что Артем всегда выручит». «Ох уж эти соседи, захвалили меня». Артему и впрямь стало неловко. «Извини, Артем Петрович, не приглашаю, но в другой раз позову на чай, если захочешь». «Захочу», — твердо сказал он. «Буду ждать следующего раза. А если помочь чем, так ты знаешь, где меня найти. К конторе подходи, там диспетчер скажет». Марина смотрела вслед грузовику, задумавшись. Оля стояла рядом, прижавшись к ней. «Мам, ты за него замуж выйдешь?» «С чего ты взяла? Но ты же видишь, как старается». Оля по-взрослому откинула прядь волос, копируя Марину, и важно заметила. «Ох, неспроста это!» Марина рассмеялась, наклонилась, поцеловала девочку в макушку. «Чудо ты мое! Рассмешила меня! Пойдем домой, управляться пора». Она переехала в село 5 лет назад. Это был тот случай, когда разом решился вопрос с работой и жильем. К тому же на свежем воздухе дочке было гораздо лучше для здоровья. Была она тогда слабенькая. Марина покупала для нее свежее молоко, натуральные продукты, кормила почти с ложечки. И вот сероглазая, светленькая девчонка с косичками выправилась, освоилась. Даже намека не осталось на слабое здоровье. А теперь еще и Артем, который уже полгода попадался случайно на глаза, норовил подвести, заговорить. Права дочка Оля, своим детским умом поняв, что неспроста это. Да и Марина сама видела, что нравится она простому деревенскому водителю. Часто задумывалась, не попробовать ли еще раз, потому как жить с дочкой – это счастье, а жить с семьей – это большое счастье. Она уже подумывала о том, как бы найти повод пригласить на чай Артема, отблагодарить за его заботу, как вдруг летним июльским днем пришлось резко изменить все планы. «Марина, какая муха тебя укусила? С чего вдруг решила уволиться?» Анна Григорьевна в недоумении вертела в руках заявление учителя биологии. «Поймите, очень надо. Уезжаю я. Срочно надо уехать». «Но почему? Да еще перед началом учебного года. Что стряслось? Может, кто обидел?» «Никто не обидел. Просто я так решила.
лучше будет для нас с Олей. Чем лучше? У тебя здесь все хорошо. Уважаемый педагог, любимая учительница. Односельчане к тебе с душой относятся. Почему вдруг уволиться решила? Они долго сидели вдвоем и о чем-то разговаривали. Говорили тихо. Уже наступил вечер, сменив июльский зной на приятное тепло летнего вечера. «Я бы поступила по-другому», — вздохнув, сказала Анна Григорьевна, явно благоволившая подчиненной. «Но вижу, тебя не переубедить. Директор, конечно, не обрадуется». «Простите меня, Анна Григорьевна, но не могу пустить все на самотек. Лучше нам уехать». «Да я не обижаюсь. Я сожалею, что уезжаешь. Нам будет тебя не хватать». Она еще раз взглянула на заявление. «Передумаешь? Всегда готова помочь». Марина уехала в город как раз в тот день, когда Артем был в командировке в соседнем районе. На неделю отправили помочь с уборочной. «Так будет лучше», — решила Марина. «Не надо лишних объяснений. Хорошо, что не так далеко зашли наши отношения». «Оля, там кружки и секции. А какой городской дом культуры отстроили? Хочешь, в танцевальную студию запишу?» «Можно и в танцевальную», — согласилась девочка. «Только знаешь, я скучать буду по нашему классу, по речке». «Оленька, так и там речка есть, парк большой». И они переехали. «Я знаю», — тихо сказала девочка, когда Марина вновь стала перебирать документы. Голос дочери кольнул тревожно. «Что ты знаешь?» – беспокойно спросила она. «Ты документы уже 3-й день ищешь. Они там». Она кивнула в сторону книг. Марина со страхом посмотрела на книги, не понимая, как мог там оказаться самый главный документ ее счастья. Стремительно пролетела перед глазами вся ее жизнь. Замужество, бездетность, удочерение Оли. Через 2 года развод с мужем, его женитьба на другой девушке, рождение у бывшего мужа собственных детей. Тогда она буквально вцепилась в эту девочку, видя в ней свое счастье и будущее. Она отправилась в сельскую местность на свежий воздух, чтобы слабенькая от рождения Оля могла поправиться. И все, казалось, складывалось хорошо, если бы не просочился ручеек сказанных кем-то слов, что Оля у Марины удочеренная. И этот ручеек готов был вылиться в бурную речку, снести ее безмятежное счастье, ведь говорят же, на чужой роток не накинешь платок. Она быстро приняла решение уехать, чтобы разговоры не коснулись дочки, не ранили ее. Она хотела все рассказать, но позже, когда Оля подрастет. И вот теперь, когда вновь кардинально поменялась жизнь, Оля, ее доченька, ставшая самой родной, подсказывает, где лежит этот злополучный документ. Марина разобрала книги, нашла завернутое в пакет свидетельство. Девочка молчала, опустив голову. Сразу после переезда Марина заметила, как в первый же день Оля сникла, прятала глаза, даже мамы не называла, а все присматривалась, замкнулась в себе. Марина поняла и ужаснулась мысли, что девочка все знает. Тогда какой смысл был в переезде? Ей казалось, она сохранит спокойствие в их маленькой семье, не даст любопытным глазам и злым языкам дотронуться до детского сердца. А теперь она прижала свидетельство к груди, словно это было ее бесценное право растить эту девочку, считать ее своей. Но вдруг совсем иная мысль закралась в ней. Нет, не дает этот документ права на девочку. По закону, да, но не по сердцу. Она отложила свидетельство, подошла к Оле, присела рядом и со всей материнской любовью, которой было переполнено ее сердце, прижала к себе девочку. «Я тебе все расскажу, я тебе все покажу. Ты только верь мне». «Куда мы едем?»
Оля смотрела в окно автобуса. Сейчас узнаешь. Еще одна остановка и выходим. Вот, Оля, это роддом, в котором ты родилась. Смотри, здесь ты появилась на свет. Девочка разглядывала пятиэтажное здание из красного кирпича. Прямо здесь? Вот именно здесь, на втором этаже. Ты была слабенькая, за тобой долго присматривали, чтобы можно было выписать. Ты не представляешь, сколько раз я стояла под этими окнами. Почему-то я знала, что ты моя девочка, что я буду твоей мамой. А та, другая. Марина поняла, что хотела сказать Оля. Я ее не видела. Прости. Олечка, я ничего о ней не знаю. Я только одно знала. Ты моя дочка. И мне казалось, что это я тебя родила. Я и сейчас так думаю. Марина замолчала, ожидая вопросов. Слезы катились по ее щекам. Она не хотела плакать, даже отвернулась, чтобы вытереть эти навязчивые слезы. Оля взяла ее за руку. «Мам, не плачь, ну, пожалуйста, не плачь!» И она повернулась к ней, протянула руки, обхватив девочку, прижав к себе, как тогда, первый раз, когда взяла ее на руки крохотной. «Мам, поедем домой?» Она вытерла слезы. «Конечно, поедем. Я же твою любимую пюрешку хотела приготовить». «Анна Григорьевна, будь человеком, скажи адрес». «Артем, ты как со своей бывшей учительницей разговариваешь? Ты хочешь сказать, что я не человек?» «Нет же, не то хотел сказать. Вы замечательный человек, я вас уважаю, но вы единственная, кто знает адрес Марины, уверен в этом». «Ну, допустим, знаю, но чужие тайны выдавать не стану». «Да секрет в том, что я люблю ее, понимаете? Только понять не могу, почему, не сказав, так быстро уехала. Если обидел кто, разберусь». «Тёма, она так захотела, значит, так надо, смирись». «Не смирюсь. Может, это моя половинка на всю жизнь, а вы не хотите помочь. В конце концов, могу я хотя бы повидаться, а там уж она сама решит». Артем был учеником Анны Григорьевны, и она хорошо знала его отзывчивый характер и желание прийти на помощь. Вот только в семейной жизни ему никак не везло. «Ну хорошо, Тёма, знаю я, где живет Марина. В город надо ехать. Может, я и не права, но увидеться вам можно». Август шелестел еще зеленой листвой, но прохладные вечера напоминали о приближении осени. Был субботний день, теплый и безветренный. Оля сидела на качели во дворе общежития, слегка раскачивалась, потом закидывала голову, глядя в голубое небо с невесомыми белесыми облаками. «Здравствуй, Оля! Качели-то как скрипят, совсем непорядок». Девочка узнала в подошедшем мужчине Артема. «Дядя Артем, а вы как тут? Как вы нас нашли?» «Это ты угадала. Искал я вас. И вот, нашел». Он присел на скамейку. «Мама-то дома?» «Нет, она в магазин пошла. Молока и хлеба купить. А как там наша речка? Девчонки еще купаются?» «Насчет девчонок не знаю. Вода уже прохладная. А вот мальчишки рыбу удят. Сам видел». Марина подошла неслышно, еще издали узнав Артема. «Ох, Артем Петрович, догадываюсь я, как вы адрес узнали. Неужели Анна Григорьевна так легко меня выдала?» «Нелегко. Пришлось поспорить с Анной Григорьевной. Ты уж на нее не обижайся. Она только адрес дала. Может, пригласишь? Вроде как чай обещала, да так и не угостила». «Ну хорошо, пойдем». Мужчина оглядел небольшую комнату. «А ваш домик, между прочим, еще пустует», — сказал он. «Совхоз так никому еще и не отдал жилплощадь. Учителя нового пока не нашли». «Артем, не надо.
Не дави на воспоминания. Мы переехали, и дело с концом. Я записала Олю в танцевальную студию, в новую школу, так что все решено. А у нас в клубе теперь тоже будет хореограф, так что и мы не лыком шиты. Будут и у нас танцевальные кружки. Артем смотрел, как Марина чистит картошку, достал из небольшой сумки коробку конфет и подал Оле. Тут еще пряники есть. Держи, это к чаю. Спасибо, дядя Артем. Марина стала накрывать на стол, ожидая серьезного разговора с Артемом. «Оля, доченька, я сметану забыла купить. Сбегай в магазин». Она потянулась к сумке и достала кошелек. «Погоди, не надо», – остановил Артем. «Вот, Оля, деньги. Купи, как мама просит, сметану и на остальное мороженое». «Зачем так много денег?» – удивилась Марина. «Оля, сдачу принеси». «Не надо сдачи. Бери мороженое на все. Сливочное, шоколадное и еще какое там есть». «Хорошо, возьму на все». Оля посмотрела на Марину. «Мам, ну дядя Артем же сказал, на все. Можно?» «Хорошо, можно». Когда дверь за дочкой закрылась, Марина села напротив. «Послушай, Артем, ты ни в чем не виноват. Напротив, я благодарна тебе за помощь. Наш переезд никак не связан с тобой. Это мое, личное». Артем, положив руки на стол, как ученик, опустил голову, размышляя о чем-то. Потом посмотрел на Марину. «Подвозил я на днях бабу Шуру Макарьеву. Она у нас все знает. Так вот она обмолвилась случаем про твой отъезд, да и намекнула, что Оля вроде как не твоя дочка. Прости, что говорю об этом. Я не поверил. Вы же похожи. Да и все повадки твои переняла Оля. А теперь, когда ты так упрямо хочешь остаться в городе, я почему-то подумал, что в этом причина твоего отъезда». «Оля, моя дочка. А что там люди говорят? Мне не интересно». «Так и я о том. Люди что угодно могут говорить, а нам-то дальше жить надо. Неужели ты из-за сплетен уехала?» «Сплетен не боюсь. Просто не хочу, чтобы лишнее обидное слово вслед Оле говорили». «А никто и не скажет. Пусть попробуют. Я в обиду не дам». Он взял Марину за руку. «Посмотри на меня, Марина. Разве бы я поехал искать вас, если бы мне все равно было? Выходи за меня. Твоя или не твоя Оля, а для себя решил. Наша будет дочка». Марина смутилась. Легкий румянец появился на щеках. Разволновалась. Услышав, как хлопнула дверь, отдернула руку. «Посмотрите, сколько я купила. Всем по сливочному и по шоколадному». «Ну нет, мы так не договаривались. Выбирай одну мороженку, остальное в холодильник. Тебе много нельзя, иначе горло заболит», – предупредила Марина. «Ну, тогда и вы со мной». Девочка раздала мороженое. «Вот что, картошка готова, салат тоже готов. Садитесь-ка обедать, а потом будет вам и чай, и мороженое». «Я согласен». Артем поднял руки и подмигнул Оле. «Соглашайся, раз мама сказала». Артем перевез Марину как раз к сентябрю, в тот же самый домик, стены которого еще не успели забыть прежних хозяев. Марину вновь приняли на работу в школу. Анна Григорьевна извинялась, что выдала адрес своему бывшему ученику. «Маринушка, я сердцем почувствовала, что это как раз тот случай, когда не стоит хранить тайну. И заметь, я сказала только адрес». «Я не обижаюсь, Анна Григорьевна. Спасибо, что снова на работу взяли». «Да ты что, тебя и не взять? Учти, в следующий раз отпущу только в декрет». Марина сникла, на лице появилась печаль. «Ой, прости, наверное, лишнее сболтнула». «Ничего, вы же не знали», — сказала Марина. «Садись, баб Шура, подвезу». Артем помог сесть в кабину грузной бабе Шуре Макарьевой.
Спасибо, Артем. Добрая ты душа. Баб Шура, ты в прошлый раз про дочку учительницы Марины Андреевны говорила. Помнишь? А чего я говорила? Баба Шура изобразила неподдельное удивление. Значит, не помнишь? Это хорошо. А вот то, что я женюсь, это надо запомнить. И теперь мы с Мариной будем растить нашу дочку Олю. Понимаешь, о чем я? Ну как же, дочка у нее. Не только у нее, но и у меня теперь. У вас с дедом Василием сколько детей? 3? 3. Все ваши? А как же, все наши, ответила изумленная женщина. Ну так вот, и Оля теперь наша, общая. Баб Шур, ну ты усекла? Да поняла я, поняла. Совет да любовь вам. На том и спасибо. Машина остановилась у дома Макарьевых. Кошель не доставай, не возьму, заявил водитель. Ой, спасибо тебе, сынок. Я тут дров на зиму выписала. Так, может, подвезешь? Разберемся. Может, и подвезу. Дай знать. Ага, хорошо. Скажу. И все же в декрет Марине пришлось пойти. Случилось то, во что она не верила. Поэтому и восприняла тогда слова Анны Григорьевны про декрет болезненно. Летом следующего года Марина родила мальчика. Ну вот, доченька, принимай братика. Такой же маленький, как и ты когда-то. Какой крошечный. Дай подержу. Мам, смотри, он улыбается. Да ну тебе, наверное, показалось. Точно улыбается. Артем не сводил глаз сына. Доча, это он тебе улыбается. Эх, и повезло ему, что старшая сестренка есть. Почти что вторая мамка. Скорей бы ты подрос. Мне тебе надо столько рассказать и показать, шептала девочка. Они сидели втроем на кровати, любуясь малышом, притихшим в теплых руках Оли. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.